Идем. Вон едет машина. Скажем, Греция говно, там флаг Греции. Греции и кричит. Раз, два, три. Стой. Надо его увидеть сначала, может его убрали там. Он там где-то был когда-то. Вон он. Раз, два, три. Сейчас. Я должен его показать зрителям. Вон он флаг. Видно вам там, я не знаю. Да, вон. Греция говно! Греция говно! Зря мы это сделали. Мы тупые. Так, мы уже идем. Потому что Вон быстро друга маленькое видео. Да. И я за вчерашний день похудела на 3 килограмма. Забыл сказать. Так, что, до церкви идем? Нет, ДДК. В церковь не надо, ДДК. Да? Не понимаю, зачем мы ходили в церковь. Просто. Там интереснее стучаться. Ну давайте стучаться, давайте. Подожди, нет, только не тут. Так, сейчас будем мы стучаться. Только не тут, пожалуйста. Не надо. Спрячь. Не надо. Вас запали. Возле ДК давайте, там меня никто не знает. У меня вся станица нахрен. Возле ДК. Потом. Но я в этом не участвую. Потому что тут даже машина стоит. Короче. Скажите, если что, это моя идея. Да, давайте подальше, реально. Здрасте. А я хотела постучаться сейчас. Кто это? Это мой дядя. Так. Маньяк. Ты дурак, я не буду. Дебил. Ну, давай Димон! Не, типа, им трудно тут дышать, но прикольно. Что, на второй этаж, да? Им тяжело. YouTube было. Ваня, ты блог снимаешь? Типа того. Типа, давайте. Я знаю, О! Димыч. Не подходи. Я вот здорово, Дим Димыч. Как Тумба там, Баба Тумба. Как у него дела? Тимон. Тима, братец. Тимон. Тимон. Как у Тумбы дела? Тим. Фу, от него воняет. Аллигатор. Смотри на меня. Что ты смотришь, слышишь, на мой Погнали. О, а это дохлый. О, Привет. Вот это Внутри. Подожди. Да. Подожди. Владик, я бы не сняла, ты не надо. Тут они не пробьют. Тут специально делают. Я? Ты дурак. Ярик, если ты пробьешь, то побежит. Я не знаю. О, Карло, папа Карло.
Господи! Я испугался. Смотри, смотри. Он встал. Да, да. Он просто взял и насал. Сейчас, Ярика. А мы путешествуем дальше. О, рыбы. Может, Ярика в аквариум закинуть? А вот, наверное, их папку кидать. А? О, видишь, мы там выше были, да? Да. Ярик, смотри, мы внизу там были, теперь мы тут. Почему нельзя с морозом, а тут натуральная морозка? О, голуби. Смотри. Голуби. Вот Алена. Короче, да. Короче, мы уже идем. Сейчас будем, короче, прикалываться, будем стучать и убегать. Давайте начнем. Я более сегодня я бегать буду много, я не могу упасть. Чихуахуа такая милая. Боги, можешь закрыть? Там чихуахуа такая милая. Маленькая совсем. Может, только на себе. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Можно так сказать, что я первый раз... Можно так сказать, что я первый раз постучался. Не повезло то, что я это все смог заснять. Вроде бы. Так, я это заснял? Нет. Все, теперь я еще больше знаю. Короче, Влад сейчас постучался, и я это не заснял. Ребят, давайте немножко в теньке постоим, потом уже отправимся в путь. Ребята, мы постучались и убегаем. Стучался. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран, ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! Ран! Я тебе это найди, пожалуйста. Там дорого все. И в ДК. Вот. Хватит ребятами называть подписчиков. Короче, ну все. Мы будем развлекаться. Да. До встречи. Всем привет.